Сегодня у нас в меню еще одна разновидность кимчи. Смогла наконец-то купить пекинскую капусту, но у нас бывает редко здесь в продаже, и по этому поводу готовим кимчи. Нам потребуется также редис, дайкон, редька или обычный красный редис и пекинская капуста. Редис нам нужен 500 грамм, капуста 1 килограмм. Капусту мы должны, конечно же, помыть и затем нарезаем ее кусками среднего размера. Вообще, в основном для этого кимчи используют молодую пекинскую капусту, когда ее листья еще не очень большие. Но куски должны быть такого размера, чтобы их потом, собственно говоря, было удобно класть себе в рот. И, конечно же, мы учитываем то, что в процессе ферментации листья, они уменьшатся в размере, то есть те куски, которые мы нарезаем, они затем уменьшатся и в процессе засолки, и в процессе ферментации. Теперь редис. Вообще дайкон редис нарезают такой прямоугольной или квадратной формой, потому что это удобно. Исходя из его собственной формы, я нарезаю кругами, исходя из того, какой формы у меня редис. Итак, мы чистим, моем и нарезаем редис тоже кусками среднего размера, так чтобы они приблизительно совпадали с кусками, как мы нарезали пекинскую капусту. И кладем вместе капусту и редис в какую-нибудь глубокую, удобную для перемешивания форму и солим. Соль 2 столовые ложки. Добавляем и хорошо это все вместе перемешиваем. Вообще иногда готовят кимчи, засаливают по отдельности редис и капусту, и затем уже вместе смешивают, но это не принципиально. Даем капусте и редису настояться с солью 30 минут. И за это время мы нарежем один пучок зеленого лука. Какого размера пучок? Ну, сколько помещается у вас в руку. И нарезаем зеленый лук кусками длиной в 5 сантиметров. Но опять же, длина не принципиальна, чтобы она приблизительно совпадала с длиной кусков капусты редиса. И нам потребуется 1 сладкая груша и 1 сладкое яблоко. Ими я заменяю экстракт сливы. Если у вас есть экстракт сливы, то тогда его 3 столовые ложки добавить. Я заменяю на грушу и сладкое яблоко. И молотый имбирь нам нужен 1 столовая ложка. И также нам потребуется отварной рис 2 столовые ложки. Желательно, если рис должен быть уже остывший, и лучше даже, если он будет вчерашний. И также молотый чеснок 4 столовые ложки. Мы закладываем ингредиенты в блендер и все это перемалываем до однородности. Если хотите, можете по отдельности все перемолоть и заложить потом по отдельности. Берем какую-нибудь глубокую большую емкость, заливаем туда 1 литр воды. Почему большой? Потому что еще будем воду добавлять. Нам также нужен тканевый мешок, желательно из натуральной чистой ткани, чтобы он был достаточно плотный. Можно марлю в несколько слоев использовать. Закладываем в мешок все перемолотые ингредиенты и добавляем красный молотый перец чили. Если у вас корейский молотый перец чили, то можете на 1-2 ложки побольше положить. У меня местный перец, красный молотый перец чили я кладу 3 столовые ложки. Так, это не специальный перец для кимчи, а только местный перец. Как видите, мой мешочек, он хорошо затягивается, у него есть завязочки, но, в общем, затяните свой мешочек, чтобы из него ничего не вывалилось. И мы выполаскиваем этот тканевый мешок 3 минуты, вымывая из его содержимого все имеющиеся соки. И затем, когда уже соки перестанут обильно выходить, мы хорошенько отжимаем оставшиеся. И добавляем далее рыбный соус. Рыбный соус нам нужен будет 3 столовые ложки. Кстати, забыла сказать, что когда работаете с отжимом, лучше используйте перчатки, потому что по непривычке руки может сжечь от перца. Добавив рыбный соус, мы добавляем соль 2 столовые ложки и сахар 2 столовые ложки. Теперь деревянной ложкой мы растворяем соль и сахар, помешивая. И затем добавляем воду 2 литра. И еще раз все это хорошо перемешиваем, чтобы все хорошо растворилось и смешалось между собой. Затем мы кладем в контейнер капусту и редис, не промывая в воде.
И также заливаем в контейнер ту воду, которая осталась из-под засолки редиса и капусты. Закладываем прежде нарезанный подготовленный зеленый лук и тонко нарезанные кольцами 1 красный перец чили и 1 зеленый перец чили. И все это заливаем нашей полученной жидкостью красного цвета. Учитывайте то, что контейнер лучше взять размером побольше, то есть чтобы в него поместились все твердые ингредиенты, вся имеющаяся жидкость и плюс еще, чтобы немного все-таки сверху места осталось, потому что соки все равно будут продолжать образовываться. Кимчи это очень необыкновенно красивое. За счет вот этой красной воды оно обычно подается только в стеклянной прозрачной посуде. Сразу после приготовления поставьте в холодильник и храните в холодильнике. Если у вас обычный холодильник, а не специальный холодильник для кимчи, как в Корее, то хранить это можно в течение месяца. Надеюсь, вам было интересно. Лайкайте, подписывайтесь. Приятного аппетита!